В январе отмечается 85 лет со дня рождения Николая Михайловича Рубцова, замечательного русского поэта, имя которого неразрывно связано с Кольским краем. Здесь он жил, учился, начал писать стихи, служил на Северном флоте. Когда Николаю исполнилось 6 лет, умерла его мама, а отец находился на фронте. В результате его и других детей Рубцовых распределили по детским приютам. Первое стихотворение Рубцова было напечатано в газете «На страже Заполярья». Тогда поэту исполнилось 22 года. В молодости Николай Рубцов служил матросом-дальномерщиком на Северном флоте на эсминце «Острый». Сослуживцы запомнили матроса Рубцова веселым и общительным. Запомнились им не только улыбка его, но неразлучная с ним гармонь. Он закидывал ногу на ногу, гармонь высоко поднималась на колени. Николай щекой приникал к ней. В эти мгновения он исповедовался. Думал, пел, плакал. Он пел, что требовала душа. В минуты музыки, звезда полей, над вечным покоем. Стихи Николая Рубцова живут в нас. Они не устарели, не потеряли свое звучание, а напротив приобрели новый глубокий смысл. Лирический мир, созданный поэтом, задевает самые тонкие струны человеческой души и открывается тайна мироздания, скрытая от современного человека в вечной спешке и суете. Жизнь меняется, но, к счастью, основные ценности остаются прежними – человеческое общение, духовность и вера. И, несомненно, этому способствует поэзия Николая Рубцова. В этой деревне огни не погашены, ты мне тоску не пророчь. Светлыми звездами нежно украшена тихая зимняя ночь. Светятся тихие, светятся чудные, слышится шум полыни. Пути мои трудные, трудные, где ж вы, печали мои? Скромная девушка мне улыбается, сам я улыбчив и рад. Забывается, светлые звезды горят. Кто мне сказал, что во мгле заветеленной глохнет покинутый луг? Кто мне сказал, что надежды потеряны? Кто это выдумал вдруг? Деревни огни не погашены, ты мне тоску не пророчь. Светлыми звездами нежно украшена тихая зимняя ночь. Светлыми звездами нежно украшена тихая зимняя ночь. Николай Рубцов был простым и открытым человеком. У него было много друзей. Его ласково называли «Коля Шарфик» за привычку носить шарф под костюмом.
На самом деле у него просто не хватало денег иногда, чтобы купить себе рубашку. Через 10 дней после заключения брака с Людмилой Дербиной между Рубцовым и его женой произошел серьезный скандал, который привел к смерти поэта. На тот момент ему было всего 35 лет. Гибель Николая Рубцова произошла в ночь на 19 января 1971 года в Вологде. Так сложилось, что в стихотворении «Я умру в крещенские морозы» поэт предсказал свою смерть. Стихи и песни Николая Рубцова никогда не исполняются громко. Да и как, например, можно читать громко стихотворение «Тихая мородина», где слова «тихие», «тихие» и «тихо» повторяются много раз. Это тихая любовь, но она такая искренняя и сильная, которая характеризует творчество поэта. Всегда перед школою начисто выметен двор. Снова вороной веселою сяду на школьный забор. Школа моя деревянная, время опять уезжать. Речка за мною туманная будет бежать. С каждой избою и тучею с громом готовы отпасть. Чувствую самую жгучую, самую смертную связь. Где тот погост вы не видели, сам я найти не могу. Тихо ответили жители, это на том берегу. Тихо ответили жители, это на том берегу. Многие напевают песни на его стихи, даже не догадываясь, кто автор этих строк. «Я буду долго гнать велосипед, улетели листья с тополей, в горнице моей светло». Эти музыкальные произведения наполнены текстами Николая Михайловича. Улетели листья. Улетели листья с тополей. Повторилась в мире неизбежность. Не жалей ты листья, не жалей, а жалей любовь мою нежность. Пусть деревья голые стоят, не кляни ты шумные метели. Разве в этом кто-то виноват, что с деревьев листья улетели? Звезда Николая Рубцова не погасла и не закатилась за горизонт. Его стихи
навсегда остались с нами. Звезда полей. Звезда полей во мгле заледенелой, остановившись, смотрит в полынью. Уж на часах 12 прозвенело, и сон окутал родину мою. Звезда полей, в минуты потрясений я вспоминал, как тихо за холмом. Она горит над золотом осенним, она горит над зимним серебром. Звезда полей горит, не угасая, для всех тревожных жителей земли, своим лучом приветливым касаясь всех городов, поднявшихся вдали. Но только здесь, во мгле заледенелой, она восходит ярче и полней. И счастлив я, пока на свете белом горит, горит звезда моих полей.